Пам-пам-пам. Так, що там? Що там нині? Що там нині? Що... О, клопотенко. Клопотенко розповів, що цілувався з чоловіком в межах дослідження своєї сексуальності. Ні. Що дурне в голову лізе, таке. Відкінець тижня. Ні. Я стопудово, що ні. Ні-ні-ні. Переходимо. <плес> в Україні змінять світлофори. Зеленого кольору більше не буде. Звучить як політичне гасло. Ні, yeah, я знав, звісно, що зелені заїбали, але що настільки заїбали. <рес> бідний колір, він нічого ж нікого поганого не зробив. <рес> а, бідний колір. Тому що червоне то любов. Бачиш, червоне то любов. <рес> а <рес> зелене то хуйня. <рес> Це сорочку мати вийшли мені червоними і чорними руками. Що? <рес> я і так дорогу переходив не на зелений, а на той що третій внизу. Що <рес> дитон? <рес> Що? Ні, просто. А. До трьох До мій рахувати. тобі так простіше було. Раз, два, два третє включився. Отже, отак, зелений кольор світлофора замінять на смарагдовий. Спара... Ну, звучить смарагдовий. смарагдовий. Звучить гарно. А, чекай, а долар лише, зеленим, чи лише буде вже смарагдовим? Не, мені більше цікаво, чи Зеленського, тепер, чи Володимир Олександрович поміняє прізвище на Смарагдівський. Смара... Смарагдовий. Володимир Олександрович Смарагдівський. А почему, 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 почему? як тепер пісня буде? А почему, почему, почему Был чому? Белсвятофор А потому ну вот якось так же ж воно тепер має бути. Геть російські пісні з Смарагдового міста. Сказала Еллі. Е, е. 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 І вже зразу є наслідки з біля кольору. Зразу, та, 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 зразу. Отже, згідно... Свіжого соці... соціологічного, соціалістичного, я чуть не сказав. І десь десь мороз такий. Та він. Я собі просто, знаєш, як ти сказав, десь Мороз, він не так, як ти показав, він знаєш, такі очі відкрились і. Посипалося Посипався слой. Йому прикро, що його згадують тільки в прогнозі поглазити. І то зими тепер теплі, пішли. Того року бро, морозу не буде. Він такий п**ять, і того року. Знову! Так, так. так а, до новини. Е е Зібрались. От. Отже, відбулось, е було проведено свіже соціологічне е дослідження, е яке показало, що Зеленський програв би залужному. Не у футбол, а на виборах з результатом відповідно 42 і відсотки. Ось така інформація. Ось як зміна кольору впливає на зміну рейтингу. Тому Володимиру Олександровичу, отак на крупняк, навіть скажу. Володимир Олександрович, а що я так от скажу? Володимир Олександровичу, треба щось робити. Є робоча тема. Ще по тисячі нам дайте, все буде добре. Добре? Добре. Або ні. Я не знаю. Я, я знаю, що все добре на Львівщині. А, на Львівщині все чудово. Тому що голова Львівської е, Львівщини заявив, що. Голова Львівської Львівщини. Тому що є Галицька Галичина. Львівська Львівщина. Так. Ні, не буду так казати. Голова Львівщини заявив, що область повністю очистилась від. УПЦ МП. І слава Богу! Відповів Е, Тому, друзі, вітаємо нашу рідну Львівщину, а решта регіонів України. Беріть приклад. Так, не відставайте. Е, раз ми вже заговорили раз ми вже заговорили, е, про себе, особисто я десь років два, напевно, може і раніше. А о церкви русского патриархата? Да, Максим, раз мы уже заговорили о церкви московского патриархата, или как ее еще называют на России русская православная церковь, вот же патриарх русской православной церкви Кирилл высловился нещодавно. Что до Орешника. Что же он сказал, Богдан? Ядерное оружие не должно вызывать страха, так как крестьяне, крестьяне, так, ну и крестьяне, так как христиане не боятся конца, не боятся конца. Все нащекарницу. Не боятся конца света, заявил патриарх. Крыл. Раньше он сказал, что орешник стал настоящей стоп-машиной. Нужно благодарить наших ученых за такое невероятное и фантастическое оружие. Чтобы уже Кириллу кто-то придумал стоп-слово. Если ты думаешь, что Жинка патриарха Крыла, то Крылыца? Крылыца. Ну и э, в контексте да. этой же новины э, российская семья собралась назвать ребенка орешником. Орешник тогда пошел... Орешник там ничего не разрушает. Орешник Николаевич. Ну там нет, там татарская семья. У 15 детей. А, ух, многодетная семья из набережных Челнов. Готова дать имя Орешник своему возможному пятнадцатому ребенку. Ну, там имена уже закончились. Ну да, в тоже закончились. Там не будет типа уже Андрей 2? або Андрей, у меня 2. Может там, знаешь, Иван, Василий, Николай, там, не знаю, до десятки дешли. Искандер. Точка У. Солнце пк. Солнце пк. Далее <соцар> ну, Эдель... бу... Эдель... из б... Э, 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 неожиданно. Буратино. И <соцар> а я бы им казал такого это деталей, что И 1, и 2, и 3, и 4. И так пришло дальше. И уже 15-й уречник. Тем временем Владимир Путин посмотрел <соцар> <соцар> на многодетную семью и подписал указ о запрете пропаганды Child. Free. Тобто люди не мають права пити чай. <рес> Ні, ну поки мусять пити чай. Е, отже, за пропаганду Child Free, тобто відмови від е, дітонароджування. Гражданам грозит штраф в розмірі до 100 тисяч рублей, а должностним лицам до 200 тисяч рублей. а юридическим лицам до 1 миллиона рублей. Либо административное при остановлении деятельности на срок до 90 суток. Вот так. А если идею отказа от деторождения продвигают с помощью интернета, СМИ или пропаганда нацелена на детей, наказание становится еще строже. Вот так, так что... «Размножайтесь». И в Воронеже уже приступили исполнять этот указ. потом что же сделали в Воронеже? В Воронеже студентов заставили заполнять анкету о половой жизни и будущих детях. А что можно написать в анкете о будущих детях? Как я провел лето, как я вижу своего ребенка. ребенка. Опросник оказался неанонимным. Требовали указать фамилию, имя, отчество, дату рождения и телефон. Целком можно, что какой-то практикант вырешил так ну, легкодоступных челок. А и, телефон. Девушек спрашивали про месячные, начало сексуальной жизни, контрацепцию, боли во время секса и генерические болезни. А я канах на контрацепции? Если же указ издан. Да. Все. Контрацепция Ты... запрещена. Теперь гондон останутся только в правительстве. Э, теперь гондон э, это только обидное название. Занит. Вот. Разрешение на обработку данных никто не спрашивал. А старост попросили прислать списки запомнивших. с фотографиями. Что за ебаная Потому что э, да, дети, С дети... фотографиями new. Можно и old. Так, вот и дети. new. Я понял. А new. Нюц, нюц. Дикпик. Нюц. Дикпик. Ну, короче. Дикпик, то картинка писки. Фотография. Я же тебе сказал, что если бы я своей жене скинул фотографию дикпика, то нам написал, бы, Галь подвесь, по-моему, что весь пошел. Курсанты кадетского корпуса в Уфе устроили массовую драку из-за надписи Вторая рота пи***! Видимо, первая рота обидела. Да, 10 человек Это... попали в больницу. А должны были попадать в мишени. Или в мешочки. Что их чекает? Это попозже. Вот, а в Уфе две школьницы пострадали во время квеста судная ночь. Хоррор квест, это, возможно, вы потому что 9 произошла в Уфе. Ну, в Уфе э, життя, это хоррор квест. Может, мне как раз хоррор квест проходит сейчас драки курсантов? Да что же в Уфе был? Одна из них утверждает, что аниматор применил к ней электрошокер, а другую оттаскал за волосы и ударил головой об стену. А как э, вы проводите свои выходные, шановные глядачи? Вот такие уфинские хорроры. В Уфе квесты выглядят так. Самое интересное, что они за то деньги заплатили. Да. Группа из шести девочек в возрасте 10-12 лет пришла на квест отметить <laughs> день рождения. Это было незабываемо. <laughs> ну так. Так, ну дальше по школярям. Как выявилось, для нас это стало новой. Около 70% школьников Красноярского края поддерживают ЛГБТ, заявили местные депутаты. Мужики их и поддерживают. цикаво, че не складает поддержка Единой России 70 в Красноярском крае. Большинство подростков поддерживает запрещенное экстремистское движение, сообщили в законодательном собрании региона. Это связано с недостаточно патриотическим воспитанием в регионе и влиянием западной пропаганды. Хотя, как заявляет министр образования Краснодарского края, что на патриотическое воспитание тратится 146 миллионов рублей. Тут я, доченька, не тратится, а пиздец. 146, 146 миллионов рублей. Або можно сказать, что 146 миллионов рублей засунули и в жопу. Боже. Ой, и знов. И, снова, и снова. Силовики сорвали лгбт вечеринку в Воронежском клубе. <laughs> так, по данным СМИ, сотрудники МВД наградили в клуб «Зебра». Зебра. <laughs> Зебра. Расположен на улице Кирова. Там проходила костюмированная ЛГБТ-вечеринка, в которой участвовали 40 человек. А те пришли, блядь, ну, не по форме просто. Прикинь, они костюмированы, они приходят, а там 40 ментил. Ну, просто такая тема была в вечерке. Может, ЛГБТ-вечерка повстала в Сосадома за вечерку? Ну, зараз не знаемся. Как сообщил источник, среди гостей был известный 51-летний Драк И российский поп-певец Заза Наполи. Настоящее имя Вадим Казанцев. Яким Вадим Казанцев стал за Занаполи. Наполи. А с участниками мероприятия провели профилактическую беседу. Райся в попу! О, и палкой помогал. На организаторов вечеринки завели уголовное дело по статье об экстремизме. Ім грозить до 10 літ колонії. Отак от. Так от. Де, де, де вони зрештою зможуть е, цілком реалізувати. Це своє ЛГБТ починання. Да. Да, але я просто нагадаю, що ЛГБТ рух в Росії признано екстрічено екстремістським. екстремістським, і екстремістським. Бачиш, ми то думали, що ЛГБТ це просто, ну, хабаться, а це, mm -hmm. екстремізм. Екстремі... це екстремізм. Так. О. Ого. Групповой молебен за российский рубль объявляется открытым. В социальных мережах тревая всероссийский молебень за здоровье рубля. Молимся за благополучие рубля. В комментариях обращаемся к Господу нашему и просим его помочь рублю. Непростое для нас время. Вместе мы сила и вместе будем услышаны. Всевишнім. Е, Зразу свічка в РПЦ стала коштувати 500 рублей. 500 рублей. А як прийти зараз от, після того, що вони вийшли за рубель до тої новини? А Я... ти просто. Я просто її прочитаю. Не заморачуйся. К вам пожаловав маньяк. Просто выдайте резиновые хуи, сколько есть, заявил мужчина в Балаклаве, крабе магазин сег игрушек в Краснодаре. Угрожая ножом, он забрал 4 предмета на 17 тысяч рублей и скрылся. Просто на такие тебе дуже резко треба... Четыре фалоимитатора. Дуже резко. Может, эта табуретка поломалась? Не, я просто, как людина прикра, По натурі своїй не розумію, а чому 4 фали імітатора коштують 17 тисяч рублей. Воно ж не ділиться. Ну, нерівна. Ну там може більше менше було, може на різної довжини, якості, структури. Тоді табуретка не підходить. Тоді вона буде Ну, Може людина звати в ході? Злоумишленіка задержали вдома. где нашли и украденное. А, где нашли и украденное, и оружие. А, возможно, украденное тоже использовалось как оружие. Мы же не знаем. Прикинь, они в тюрьме сидят, его пытаются за что За хуй одну. за одну. За четыре. За четыре ну, хуйни. Возбуждено, конечно, дело в, по статье о разбое. Ему грозит до 10 лет тюрьмой. Так. О, я навіть не знав, що в Росії є такий конкурс. Є, є, кожен рік проходить. СМІ назвали претендентів на слово Года. Скажіть, <eve> що це таке, бо я перший раз вибирають слово. Кожен рік Росії відбуваються там є якісь дослідження, і вони. Вибирають ніби слово року, яке слово характеризує цей рік, а, яке, на... типа курс... найпопулярніше, а, от, так от, найцікавіше слово. би мало бути. На ну там кожен рік має бути. Ні, в список вошли в претенденти потрапили, значить, інсайт, вайб, наратив, аб'юз, аскеза зненацька, осознанець. Одсуствує, хай вот e, тут добре. Прильот. Вот yeah. Скуф і на аміс. Вот перемогло слово ну, отакі, отакі от, а, а вайб. Ну, а вайбове. А слово підець. Ем, так це є. Як, це як, самоді... як, як завжди не потрапило. А мало. Б. І от е, такий ж вайб, е, вчителів е, Ніжнього Тагіла. В Нижнем Тагиле учителям подарили сертификаты на надгробие. Надгробие. Такой сюрприз. Вот именно сюрприз. концентрироваться на сюр. Такой сюрприз устроил местный профсоюз. Не путевка в Трусковец, а сертификат на надгробие. Местный профсоюз заявил, что это полезный бонус, который может пригодить, пригодиться в случае утраты родственников. По их словам, это не бестактность, а попытка поддержать учителей, чье положение в обществе оставляет желать лучшего. Ну да, ну, ну точно, не, не дать им по 5000 рублей. Як в нас. Як в нас. А, а лучше вот. В, на, в, в нас по тысяч. Ну, чекай. с Впротв... вересня по дві. Ну, чекай, по 4 будет. Доларів. <laughs> вот так. А центры принятия решений в Киеве могут стать целями для Орешника. Об этом заявил Владимир Путин на саммите ОДКБ в Казахстане. Он весь час п ять, п ять. Ну вы сейчас пиздите. Вашина, были какие заявы? Где центра принятия решений? Вашингтон, Лондон. Причем тут Киев? Да, причем тут Киев? Короче. Путин, бля. Путин, заебал. До, до центра принятия решений. До, до, до принятия решений. И туда в и закончим это беспредельно. <реклама> Демагогию. Раз уже заговорили про Путина. Депутат Госдумы об аборте. А если бы в утробе убили президента Росії. То все би так було по-інакшому зараз. би. З... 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 Все, були, можемо ми сміливо відповісти депутату Госдуми. Наприки, от так виглядає його бункер. Блять. Утроба. Утроба. І о оговнє. <рес> Унитаз загорелся подсевшим в туалет по большому россиянином. Горяч, пердаки, горячь. Житель Ростова ну чуть не сгорел, сидя на унитазе. Федорович? Можно его. <свят> Все из-за того, что он курил в туалете и неосмотрительно кинул внутрь окурок сигареты. Внизу оказалась утечка метана. <свят> Пламя вспыхнуло и вырвалось наружу. Сильно ли сгорел папа россиянина, не уточняется. Выброс питана. Что ты жрешь, Это много поясни. Потерпите, просят власти Копейска жителей дома, в котором провалилась параша к соседям из-за сгнившего пола. Десь Параші горять, а десь падають вам на голову. Все це Росія. Це Росія, детка. З потолка падають куски бетону, по подушки бігають таракани, а унітази просто провалюються на як сусідям. Така історія відбувається в домі 1901 міста Копейська! Це тільки що був трейлер до якогось хорору. Ні, прикиньте, ти сидиш в Копейську. На унитазе такие го го господи, помоги, помоги, и ты, ты мешал этот хуй так с тобой на унитаз, и надеемся найти хуй подвораем. Дом признали аварийным 15 лет назад, но жильцов не расселяют. Администрация округа просит немножко потерпеть. Так, царь потерпеть бы, парни же на Немножко... А, пар... Немножко потерпеть до 27 седьмого года. <связать> не, ну я бы стихи не змею. Так, о, ну, вот логика. На станции Воронок. Еще... <связать> <связать> Повело 37 седьмым, <связать> <связать> да -да -да. На станции Воронок в Щелково Электричка столкнулась с свайтоукладчиком. Бать, я похуел в этой электрички, куда я его бачу, я... Я не закатываю, путя в асфальт. Не, конечно, путя бы послала закатывать асфальт. Не, ему сказали асфальтоукладчику, треба асфальтовать дорогу. А он одну дико там нашел, ну все. Ну, правда, она оказалась железной. В Подмосковье сын убил своего отца из-за Алкоголизма. 22-летний парень в Одинцовской кубинке сильно переживал, что его э, отец постоянно пьет. 26... Ну, это заметно? Переживал. Сильно переживал. Мужчина снова заявился домой пьяным. Сын нанес отцу множественные удары ножом по жизненно важным органам. Мужчина скончался и бросил употреблять спиртное окончательно. 19-летний фанат э, бо боев убил родного деда в Новосибирской области в процессе отработки на нем приемов и из кулачки и ММА. Ты знаете, как было, хочешь, ты покажи прием, да, дай руку. В село, в село Савкино Иван приехал на днях. Во время застолья Почему у них все? Во <свят> все, <вот> так и. <свят> Во время застолья вышел из-за стола, ушел в комнату и накрутил борцовские, боксерские. <свят> и накрутил боксерские бинты на кулаки. Затем начал <свят> спарринговаться с дедом. В какой-то момент он повалил пенсионера на пол, вышел на болевой и сломал ему руку. Вот такие вот застолья. Хорошие и тамада и конкурсы интересные, блядь. Чип выходит. так взял, намотал. дед, вставай. Сюда иди. Так, чтобы было дальше. Ваня испугался и вызвал скорую, оказал, сказал, что он нанес всего 8 ударов. <свят> Не, 75, но сейчас бывает. Врачи забрали пожилого мужчину с травмами. Спустя время он скончался. Получается, Ваня выиграл. <свят> <свят> <Та -дам! свят> Это просто ужас А в Перми мужчина избил пятиклассниц, перепутав их З сімикласницями. Тому будьте обережні. Будьте уважні. <рес> Не бейте дітей, говоріть з ними, будь ласка. Підписуйтесь на наш канал Проциша Офіційний. Ставте вподобайки. Поширюйте наші відео, коментуйте їх. Їм це дуже подобається. Ну і там на Патреон ставайте нашими партнерами і близькими друзями. Ось тут посилання. Клікайте, переходьте, ставайте нашими спонсорами. Нам це теж подобається. Пірмімо ще збив, то прикиньте, тепер п'ятикласниці не захочуть переходити. Як бояться зараз прикинь? Ми, можна якось перескочити. Через рік їх будуть п**дити. Можна перескочити зразу восьми клас? У нього хобі такі п**дити сімікласниці? Я думаю, з о Семиклассница, <свы> <свы> папа, чем.